Приходи. Я категорически против, чтобы передавали персональные данные мои та дитини. Забороняю передавати персональні дані. Також повідомляю цю особу і остальних третім лицам. Я не знаю, що то за мужик. Я предполагаю, що це любитель дітей. Предполагаю, ну, я не настаиваю предположение, это не убеждение. Это будет, будет ваша субъективная думка? Э, да, это да, моя субъективная думка, я так, так и говорю. Я вас еще раз запишу, вы мне выходите? Ну конечно, ]nik. конечно. Я что, все, это да или не да? Есть пани Дарья, она будет присутствовать. Дякую. Я упала на льду. На льду? Да, ну на крыше. А, ну теперь вот нашла интересную Обращаюсь. Ребят, попросила, чтобы приехала ювенальная превенция по делам детей, чтобы права ребенка не нарушались, потому что были оскорбления в присутствии, оскорбляли меня в присутствии ребенка, ребенок будет опрошен сотрудником юнальной превенции по делам детей. Также на меня кидались драться, лезли драться в присутствии малолетнего ребенка, что зафиксировано на камеру. Давайте поговорим о здоровье нашего ребенка. Давайте. Подойдите, Нет, я просто. А что там? Нет, Никаких не мая. Снимки гарные, на снимках все доброе. То есть уже нет смещения, да? Смещение устроено. смещение. Отлично, все хорошо. Угу. А перелом? А, перелом в этом месте находится. Угу. Это кисть, да, получается? Нет, это не кисть, это предплечье. Угу. Предплечье, выше. Угу. А, Загальный срок фиксации в тему выпадку не меньше четырех недель. Ну, ну, нам мені сказали додати да, 4-5 тижнів. Значить, носимо шинку 4 тижні. Uh -huh. Вона у вас в доброму стані. Uh -huh. Нічого робити більше не потрібно, слідкувати, не набити, намочити, uh -huh. шимо пальчиками рухати. Е, uh -huh. uh, коли пройде 4 тижні, потрібно зняти пов'язку і зробити знімаючи без гіпсу. Угу. Uh -huh. А скажіть, пожалуйста, нам же говорили приїхати і сняти, нам муть знімати гіпс, і смотрите, цього достатньо? Чтобы в гипсе делали нельзя снимать, сместиться. Неделя всего прошла. Кто вам такие вещи сказал? Травматолог при первой помощи, которую нам указывали. Почитайте справочку, там такого не указано. Нет. Вы, может быть, неправильно поняли. Неделю с момента травмы ни в коем случае нельзя снимать гипсы Потому что угу. сместиться перелом. Угу. Такого делать нельзя. Хорошо. А где-то вы тут напишите? Все написано уже. А, ну, я не понимаю, что тут написано вообще. Значить, закритий перелом це діагноз. Угу. Uh -huh. Закритий перелом дистального метафізу це uh -huh. місце перелому. Ну да, то що там uh -huh. лівою променевою кістку uh -huh. на стадії консолідації. Угу. Uh -huh. Фіксацію подовжити. Угу. Uh -huh. Загальний срок фіксації 4 тижні. Uh -huh. Слідкувати за ним Угу. Uh -huh. у мене сразу вопрос: а если у нас во второй день я ей говорила, что почему мы сюда приехали, там нет этот, если не будет на момент травматолога, что нам делать в этом случае? Правила прийому моєго такави. Я приймаю по запису електронному і по електронному направленню. Mm -hmm. Електронне направлення на наступний прийом я зроблю зараз вам. Mm -hmm. У вас воно вже буде. Ви можете з, з цим електронним направленням звернутися до любого mm -hmm. ортопеда-травматолога, до якого буде запис, mm -hmm. наступного разу. Mm -hmm. Всі ортопеди-траматолога травматологи города Запоріжжя приймають по запису. В Конституции этого не зазначено. Згідно третьей статьи Конституции, держава відповідає перед людиною, да, и мы должны чувствовать себя в безопасности. А получилось. Я вас понял. Но ну, мы так к вам пришли. Мы же к вам пришли с электронным направлением. А я не про электронное направление Нет, ну вы запись. же говорили, нет, вы говорили электронное направление и запись. Да. Мы да. к вам с электронной, правильно да. пришли? С О том, что... Но а, ну, я еще раз говорю, потому что нету врачей, нету. И еще у меня вопрос. Если к вам вот так люди приходят, да, да, кого надо посмотреть так вот, вы можете же принимать кого-то, часть людей по записи, часть людей без я записи. Я так и делаю. Ну вот мы же подождали я тогда. Я так и делаю. На тот момент, когда вы попали в кабинет, uh -huh. я приняла 11 человек. По записи в Хелси, у меня uh -huh. за весь прием 11 человек. Uh -huh. А я только на середине своего приема приняла уже 11 человек. Можете представить? То есть я принимаю uh -huh. и по записи, и без записи. Но вы же их вносите же? Вы же получаете ну, за это заработную плату? Вас я тоже внесла. Ну, я понимаю, вы же за это заработную плату получаете. За каждый человек один а нет. Угу. То если есть, если человек, если мы стал... пришли без записи, я вы за нас зарплату не получите, правильно я получаю стандартную зарплату. Из-за количества принятых подписчиков. У мужа оказано. Пожалуйста, освободите кабинет, потому что другие люди на одиннадцать, на двенадцать тридцать. Я забраняю до меня звертаться, особый вставал. У вас неизвестный диагноз, правильно? Да, нет, непонятно. Вы поняли, что ребенку день еще 3 недели, правильно? Да. Выходить да, в ГИПС, как минимум. Угу. Рентген сделали через ГИПС. ну Его снимать не нужно, зайка, хорошо? Ну, это то, что нам говорили. Да. Поэтому... Потому что это здоровье вашего ребенка. Дині. Угу. Я напишу туда самое. И сдам регистрацию. Угу. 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 Сейчас мы дадим переговорим с представителем ювенальной превенции. До свидания, до встречи. Видите, как себя медсестра ведет? Да, типа, вы метаетесь, а к чему эти вопросы, вы метаетесь а оттуда. Вы... Да, конечно. Я ж хочу, да. Я хочу, чтобы мы зафиксировали, чтобы мы написали. Мы приехали 27 числа, боли 27 ноября. Но ребенок был подружки на день рождения, на катке металлица, поломала руку. Ну, она упала. 6 вечера они приехали там спицы. Ну да, дети пока появляются домой, полчаса. Поэтому мама у меня болит рука. Полдесятого, я думаю, ну может, ну, шип какой-то или еще что-то, ну, полдесятого вечера. И проснулся ребенок рано утром, 27 числа, мы поехали, соответственно, в больницу, думаю, ну, может, кто-то сильно понимаете? Сделали снимок, на поставили перелом. Хорошо. А через 7-10 дней, говорит, пойдите к травматологу, чтобы так снять короче, гипс, надо сделать, нормально, не нормально, я хорошо. Направление нам семейный врач-педиатр изначально, ну, я там была у нее. Да, у нас было, мы с пришли. Ну, травматологов нет. И во второй больнице в том да, от ребенка. Ну, а у вас есть на назначенный час, я писал. Там нет, 13, нет. нет, у нас вот, само там. электронное направление есть, но записи не было. Их вообще нет. Записи нету. Вы сами слышали, есть определенное количество времени и все. Мы же пришли, я жду, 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 жду. жду. Я выходит вместе с вами, я говорю, вы нас сможете принять? Я говорю, да, говорю, ну, мы не по записи, но у нас есть электронное направление. Но ведь мы вас принимать не будем. Идите в регистрацию. Мы бы дождались три человека, которые были перед нами, которые по записи. Потом мы зашли. И вот там врач, а на дня вас принимать не буду, потому что вы не записываете. Я говорю, хорошо, если вы отказываетесь принимать, я от него, что я просила? Я говорю, напишите мне тогда о том, что вы отказываетесь принимать, и все, мы отсюда уйдем. Нет, ну, мне что какие-то, понимаете? Нет, ну так или не так? Ну, я от них, ну, элементарно, нет, ну, конечно, я от них попросила элементарного, все. Они отказались, мы вас принимать не будем, мы сейчас на вас полицию вызовем. Потом прибежал какая-то заведующая, прибежал врач, начали протягивать свои руки, весь мне драться. Это что такое? Потом начали с меня оскорблять в присутствии ребенка, когда ты в СИЗО сидела, еще где-то была. Какая разница вообще, где сидишь? Может, ты президентом была 10 лет назад? <laughs> не, ну, капец. Дальше. Припёрся вот тот очкарик. Я не знаю, что это за мужик. Привез этот мужик и начал давать рекомендации, чтобы нас не принимали. Врачу начал давать рекомендации, чтобы нас не принимали. Это что вообще происходит? Нет, я протокол не писать. У вас есть свободный листок А4? Це протокол прийняття заяви. Це заява. Ну, заява сколько вона розглядається? Вона розглядається 30 днів. 30. 30 плюс 15, 45. Я не угу. зрозуміла, ви не хочете писати заяву? Чи е, я повідомлю не про злочин хочу писати. Ви хочете власноруч від руки його писати? А, так, я можу власноруч від руки написати. Так, ребят, сейчас буду, закончу эфир, буду сейчас писать повідомлення на прозлочим. Опишу всю ситуацию. Вечером уже буду в эфир. Цель для мене, конечно, был шок. Слава Богу, нас спортсмотре. Все, всем хорошего дня. На связи. Хорошо.